Мої вітання всім, хто цей час разом з нами праців радіокомпанія СТЕП. Вже досить тривалий період. Наше місто у вечірній та нічний час поглинає темрява через брак коштів у міському бюджеті. В жовтих водах відсутнє зовнішнє освітлення. Як роз'яснив перший заступник міського голови Анатолій Милюшко, така ситуація виникла за двох причин: по-перше, кредиторської заборгованості в сумі 7 мільйонів 899 дев'яносто тисяч і гривень. внаслідок недостатнього наповнення бюджету у 2014 році надходження склали лише 91%. По-друге, Верховна Рада України прийняла бюджет лише у січні, через що місто в січні-лютому дві 2015 року мало обходитись коштами з розрахунку однієї 12 бюджету минулого року. За результатами поточного року, за перші два місяці бюджет виконано на 105%. зв'язку з тим, що в нас присутствував касовий розрив на нашому фінансовому управлінні, ми неоднократно осуществляли. займ через казначейство, для того, чтобы мы вовремя выплачивали заработные платы и погашали задолженность по защищенным статьям. Значит, по состоянию на март месяц мы немножко сейчас пытаемся гасить кредиторскую задолженность, которая возникла еще в 2013 года у нас есть кредиторская задолженность. Вот, и кредиторская задолженность 2014 года. Значит, что касается наружного освещения, значит, перечислены на КПЖРУ деньги задолженности по наружному освещению. Я думаю, что в течение недели, если вот Валерий Михайлович поможет нам, то мы на этой неделе в течение, я думаю, нескольких дней сейчас погасим, перечислят на ДТЭК задолженность, и мы на этой неделе будем поетапно включати освітлення в городі, говорячи про наповнюваність нашого бюджету, від якого залежить і соціально-економічний стан міста, в тому числі і зовнішнє освітлення, необхідно нагадати роботодавцям, зокрема приватним підприємцям та керівникам приватних підприємств, що податки, які сплачуються з урахуванням розміру заробітної плати найманого працівника, є одним із першочергових джерел. пополнения бюджету. Все мы понимаем, что идет минимизация от доходов. Поэтому говорить о том, что э, пополнение нашего бюджета зависит, в принципе, это одна из основных статей. Так вот, я хотел бы обратиться к тем депутатам, которые тут очень реально кричат о том, что в исполкоме воры, вот, что они там это... Ну, наверное, надо начать с себя. То есть посмотреть на том, что как вот можно зарплатой в тысячу гривен, да, даже на бензин по, -по большому счету недостаточно. Да? Вот, поэтому я вот обращаюсь всем депутатам, начните с себя, пожалуйста, вот, и рассказывать, допустим, некоторые рассказывают о том, что у него средняя зарплата даже неквалифицированного рабочего на своего предприятия 12-15 тысяч гривен, а по информации налоговой инспекции зарплата составляет минимальную, тогда тут два вопроса. Или он обманывает, что он платит такие деньги своим сотрудникам, или просто люди не доплачивают как минимум 10 раз в бюджет, и поэтому у нас такая вот ситуация. Вот, поэтому, я думаю... Все зависит от нас, и я думаю, если каждый начнет с себя, я думаю, проблем таких не будет. К сожалению, задолженность по заработном плате, по предприятиям, которые у нас были экономически активными, есть. Очень низкое снижение расписанной графики. В принципе, задолженность очень высокая, то есть порядка 7 миллионов. І, в принципі, це один із істочників, який наповнює наш бюджет. Поэтому, такая вот Як і позаминулий тиждень, що тільки не закінчився, видався для медико-санітарної частини номер 9 досить складним. Недостатнє фінансування посилило проблему закупівлі наркотичних анальгетиків для операції. Тому керівництво замушено скасовувати всі планові операції, а проводити лише ургентні, на поки що протягом тижня. Також складна ситуація щодо закупки препарату для дітей хворих на фенілкітанурію. Обещали, что 28 числа будут закупки, но созванивались с фирмой, они только, и произошел их завоз, растаможка будет до 8 числа. Поэтому мы сейчас тоже ищем возможность, у кого бы для ребенка хотя бы занять одну баночку этого препарата, либо может где-то какой-то фирме купить одну банку за благотворительные деньги, потому что проблема эта остается. Госпитализировано в стационаре и прошло лечение 154 больных, практически столько же, сколько на прошлой неделе. Общая заболеваемость амбулаторно э которые обслуживались в приемном отделении, снизилась на 39%, немножко меньше. Респираторка снизилась тоже на 26%. Выписано из стационара 187 больных. Это на 19,8 больше вылеченных. Но на данный момент сегодня в стационаре находится 240 больных, то есть на 285 койках снижено. Сейчас освобождаем инфекционное отделение и ищем транспорт, созваниваемся с фирмами, как можно можно с э, этими диспансерами, потому что открытые формы туберкулеза нужно перевести, мы будем же закрывать отделение, нужно перевести только в санитарном транспорте, который потом будет подлежать обработке. У нас такого транспорта нет, поэтому пытаемся созвониться с э, диспансерами для того, чтобы может на их транспорте перевести больных с закрытыми, открытыми формами туберкулеза. Проведено 28 операций. Если вы слышали, на прошлой неделе да, было 40, в этот раз 28. Но это не все сложные операции. Из них э, были холецистические мастектомии, две операции, грызосечение, кесарево сечение, два, а остальные там мелкие операции, потому насколько у нас хватило наркотиков на оперативное лечение. В стационарах продолжают оставаться больные с холециститом. Вчера в очень тяжелом состоянии отвозили молодую женщину с острым панкреатитом, панкреонекрозом, то, о чем я говорю, что заболевание желудочно-кишечного тракта остается тяжелым. Находится двое тяжелых больных с инфарктом в кардиологическом отделении, и вчера поступил тоже тяжелый молодой человек, 35 лет, с острым инфарктом. Поэтому эти погодные условия и гипертония, они, конечно, дают о себе знать. Знать. Поэтому я не устаю говорить вам о своевременном обращении для того, чтобы не было таких острых случаев. Пункт, э Обращение из зоны АТО. У нас э, осмотрено новых 6 граждан, из них 5 взрослых. Э, флюорографию прошли трое, мы пытаемся, чтобы все прошли флюорографию, потому что у нас, к сожалению, сейчас э, проблема с туберкулезом он вырос и особенно вырос у детей, потому что сейчас нет на э, БЦЖ, у нас уже более трех месяцев дети не прививаются в раздельном отделении и на планерке в области сказали, что пока не предполагается даже его закупка. Если есть возможность, закупайте сами. Но никогда мы сами не покупали, он идет централизованно, потому где его купить, мы даже не знаем и финансово на это не имеем. Но если у нас в прошлом году за целый год заболел один ребенок туберкулезом, то уже за первый квартал у нас четверо детей с, туберкулезом. То есть говорит о том, что все-таки реакции МАНТУ и своевременные прививки, они обязательны. И если раньше отказывались, то сейчас мамы, которые выписались с детками из роддома, они уходят и спрашивают, где бы можно привиться и когда эта прививка будет. То есть меньше стало отказчиков, особенно от БЦЖ. У нас э, вчера была Кесарева из зоны АТО. Я говорила, что у нас четверо наблюдается в женской консультации. Вчера Кесарева была родила ребенка. Вот. И четверо взрослых у нас находится на стационарном лечении. Вот она в роддоме, э, в инфекционном отделении военнослужащей и в травматологическом и кардиологическом отделении. Остается проблема, конечно, с финансированием. Сейчас у нас проблема с электроэнергией. Вот, мы имеем задолженность, и поэтому 1800, если мы за подключение не оплатим в течение одного 2 дней, нам, в общем-то, грозятся опять отключить. Электроэнергию. И для э, жителей города Желтой Воды у нас будут проводиться ремонтные работы по новой поликлинике. Это связано с энергослужбой. И На среду, во второй половине дня, будут отменены приемы, потому что будет отключена поликлиника, а там будут проводиться ремонтные работы в этом районе. Поэтому мы хотим предупредить, если будет такая возможность, что в общем -то, э, будут отменены приемы в взрослой поликлинике. До комунального підприємства вже за останній тиждень надійшло 256 заявок з поточного ремонту, з яких виконано 96,9%. і Дуже складним питанням залишається протікання покрівлі будинків, що посилилось тривалою дощовою погодою. Дуже Очень питання. Це кеч кровель. з дьом погоду. чтобы она позволила выполнять эти работы. Задолженность по квартплате на 1.03 15 миллионов 191 с половиной тысячи гривен. Уровень проплат 89,6%. Задолженность бюджета, льготы, субсидии, местный бюджет и того 159,2 тысячи – это льготы, задолженность. 676 с половиной тысяч – это субсидии и 2 миллиона 968 и тысяч это местный бюджет. 28 березня в жовтих водах відбувся міський субботник. Предприимства установы та организации прибрали закрепленные территории. В цілому жовтоводці відповідально и ответственно поставилось к задаче с благоустройством. Хотелось бы отдельно сказать большое спасибо всем, кто принимал участие в субботнике. Поработали хорошо. Единственное, сейчас решается вопрос по топливу для вывоза этого смета. Но всем предприятиям, которые приняли участие, большое спасибо. Город немножко подтянули. Скажите, пожалуйста, кто недобросовестно вышел, в принципе, знает территорию, отнесся к ну, субботнику. По субботнику, в принципе, те э, территории, которые я видел, я их не принимал, потому что принимает э, исполком, вы знаете это. Э, в принципе, воздух чудесно поработал Гарано хорошо поработала я это видел они рядышком с нами работали ну уже в полном составе естественно тоже работала коммунальные предприятия все свои закрепленные территории также подогнали частные предприятия ну скажем так не все но я не проверял закрепленные территории поэтому то, что я видел, я вам сказал. Дано задание э, руководителю ЖКХ, э, значит, проведется анализ. Э, будет дана возможность э, руководителям предприятий по закрепленным территориям до конца недели навести порядок. Э, если порядок не будет наведен, значит, мы ну, будем принимать соответствующие меры. Э, кроме вот этого субботника, который мы провели, значит, мы планируем еще провести субботник э, общегородской э, к концу апреля более уже, сказать, детально навести порядок. И так же самое планируем, наверное, на эту субботу провести субботник с привлечением студентов, с привлечением молодежи, с привлечением стратегии, значит, в районе детского парка, в районе нашего водоема, так называемого детского пляжа, там немножко навести порядок. Когда вывезут который существует возле контейнеров? Мы ждем финансирования с Местного бюджета в том числе, так как денежных средств на ГСМ нет, вы это все сами должны понимать прекрасно, потому что стоимость ГСМ втрое от той, что заложено в тарифе. Мы уже сделали совсем в других местах места для смета, чтобы у нас не пересекались, скажем, кучи, которые рядом с контейнерными площадками с нашим сметом, чтобы вообще никакого отношения в ЖЭО к контейнерным площадкам и ТБО, которые люди выбрасывают рядом, не имело. Но у нас еще не все э, те э, кучи смета, которые были заложены, вывезены. Это э, просто дело времени и дело э, финансирования. Я думаю, мы к этому придем. У зв'язку з реорганізацією комунального підприємства ЖРЕО працівниками жеків номер 1 2, 3 та 4 проводиться соцопитування мешканців будинків, закріплених за вказаними конторами. Задавали два вопроси. Перший вопрос: ли ви обслуговуватися в ЖЕКі, і питання – вопрос: ли ви об'єднання 4 четвертого ЖЕКа і першого 3 третього ЖЕКа. Пятый и шестой ЖК будут объединяться, так как они географически находятся в одном и том же месте. То, чтобы вы понимали, это то, что сессия приняла решение. И мы решили сделать опрос людей, хотят ли они объединения, допустим, второго, четвертого и первого, третьего ЖК. Из того, что мы уже обошли, а мы обошли более 50% наших квартиросъемщиков, ответы на первый опрос ⁇ да. То есть они хотят обслуживаться в ЖЭКах. И на второй вопрос, также более 50% людей, которые высказались за то, что ЖЭКи должны оставаться на своих местах. Я имею в виду первый, второй, третий, четвертый. Вы же знаете, что еще планируется с 1 апреля повышение опять электроэнергии. У нас она 24 копейки за освещение подъездов. В тарифе заложено. 42 копейки мы сейчас платим. С 1 апреля 63 копейки. Ну или выключить все. або повищати. Комунальне підприємство «Жовтовуцьк Тепломережа» у четвер 26 березня закінчило опалювальний період 2014-2015 років. Через непроходження коштів борг підприємства за електроенергію складає 3,5 мільйонів гривень, що загрожує відключенням від енергоносіїв. А борг населення за послуги з теплопостачання зріс до 35 мільйонів гривень, що унеможливлює подальшу нормальну роботу комунального підприємства, загрожує скороченням штату працівників та значно скорочує обсяг необхідних робіт по підготовці до наступного опалювального періоду. В четверг, пятницу были проведены на предприятии испытания на максимальную температуру, которые прошли достаточно успешно. Котельное оборудование выдержало по магистральным трубопроводам. Есть некоторые технические вопросы. Планируется провести химпромывку и консервацию котлов, подготовить их к следующему отопительному сезону. В принципе, это будут все работы, которые крупные, которые планируется выполнить на ТЭЦ при подготовке к следующему отопительному сезону. Предприятие с 1 апреля приступает к сокращению сотрудников. К сожалению, средств для выплаты заработной платы на предприятии в летние месяцы нет, поэтому порядка 100 человек будет перейдены на сезонный характер работы с вытекающими последствиями для предприятия, конечно. Но с другой стороны, и денег для проведения существенных объемов ремонтных работ летом тоже нету, поэтому людей загрузить невозможно. Проблемным остается вопрос 20-й постановы так называемой. С января месяца не проходят средства по оплате электроэнергии. Текущий долг предприятия за потребленную электроэнергию сейчас по концу марта будет составлять более 3,5 миллионов гривен. Получено последнее предупреждение от Облэнерго на 10 апреля по отключению. С одной стороны, сезон уже окончен, как бы для города не страшно, но предприятие все равно необходимо выполнять гидравлическую проверку тепловых сетей, режим поддержки. Ну, что хотел бы сказать по прохождению отопительного сезона. Сейчас ну, примерно еще не точная сумма есть э, квадратный метр стоимость в марте месяце примерно 5 гривен 20 копеек будет дополнительно сообщили на следующей оперативке и в ближайшие там, два дня разместим на сайте предприятия. Если проанализировать тот тариф, который с 1 ноября предлагался у нас комиссией, от которого, как вы знаете, предприятие отказалось вместе с городским головой, провели определенную работу, вышли на комиссию. Единственные в стране отказались от такого тарифа. 12.78, напомню, предлагалось Отработали по старым тарифам этот отопительный сезон, что позволило жителям города сэкономить порядка 20 миллионов гривен. Из них порядка 6-8 миллионов были бы проходили по субсидии. Ну, где-то 12-14 миллионов гривен живых денег жителям города сэкономило в этом отопительном сезоне подобное решение, которое было принято. С другой стороны, Увеличение долгов населения за этот период, долги уже превысили 35 миллионов гривен. Поэтому стандартная процедура, конечно, уже, может уже, наверное, надоела, и многие не обращают на это внимания. Уважаемые желтоводцы, я бы просил в этот межотопительный период максимально поддержать предприятие, максимально принять меры по погашению вашей задолженности. Предприятие осенью нормально отнеслось к текущей ситуации в стране, на рынке, к вашим доходам. Мы отказались от повышения тарифов с 1 ноября. недополучили прямых средств порядка 12 миллионов гривен. Но я прошу жителей города Желтой Воды принять все возможные и невозможные заходы для того, чтобы погасить свою текущую задолженность. Она полностью составляет более 35 миллионов гривен. Хочу дополнить. Да, действительно, мы в ноябре месяце отстояли тариф, и не приняли тариф, тот, который нам давала Нацкомиссия и то, что проговорил ПЛС, мы сэкономили. Для... Хуже сделали для коммунарного предприятия, скажем так, но сэкономили 12 миллионов личных средств наших граждан. Хотя, допустим, вот все время рассказывали вот в Крымбрагу, как весело и хорошо, там все отлично, но там, извините меня, на сегодняшний день один из самых высоких тарифов в Украине. А нам удалось минимизировать тариф, хотя это сложно сказать было для, для предприятия определенной службы, минимизировали тариф, сказать, чтобы наши жители платили меньше. И э, что касается 20-й постановы, то, что сказать было, да, действительно, сейчас по 20-й постанове не, не, не идут за зачеты, но это касается, сказать, не только даже коммунального предприятия теплосеть, это касается коммунального предприятия в ЖРЭО, это самое, наверное, больше будет касаться коммунального предприятия Желтовоз Водоканал. Потому что если по 20-й постанове не, не пройдут деньги, до 10 апреля, то вполне возможно будет отключение. Хотя такая ситуация сложилась на сегодняшний день э, впервые э, с 2002 года, когда, скажем так, ввели вот эту 20-ю постанову. То есть сбоев никогда не было. Это впервые произошел такой сбой. Дай Бог, будем надеяться, что 20-я постанова пройдет, и пройдут деньги, и дальше предприятия наши будут работать. Управління праці та соціального захисту населення проводитиме перерахунок субсидій за березень у зв'язку із закінченням опалювального сезону. В відповідь з розпорядженням міського голови 26-го числа, 26-го марта закінчився отопительний сезон. Тому управління праці та соціального захисту населення проводить перерахунок субсидій за март місяць, тобто за весь отопительний сезон. Ми думаємо, ми плануємо, що за Три дня мы справимся с этой работой, и после 1 апреля все желтоводцы, которые получали субсидии в отопительный сезон, может, могут получить у нас уведомление о том, сколько субсидий начислено, включая март месяц, приглашая к нам в управление после 1 числа. Нещодавно вийшла 105-та постанова кабінету міністрів України, що визначає порядок компенсації підприємствам, установам та організаціям заробітних плат осіб, що проходять строкову службу або перебувають в зоні АТО, я знаю, що на новозвуки такі люди є на восток руді. Пожалуйста, до 15 апріля ви дані під нам списки таких людей з розчотом по заробітній платі, чистої заробітної платі. Ну, так называемые чистые, и э, согласовать эти списки своим военкоматом. Э, почему нужно до 15 апреля? Потому что компенсация предусматривает до 15 апреля э, за январь, февраль и март. Очень большая просьба, чтобы не потеряли эти деньги предприятия. Пожалуйста, э, приготовьте списки такие. Если возникнут вопросы, телефон для справок 55306. Э, Спеціаліст Більченко Тетяна Васильівна і ліначальника діла Вахнюк Володимир Зинович на зараз. Це всі новини, що ми підготували для вас на цей час. Хорошого робочого тижня і на все добре.